Ну что же, и всем снова привет. И когда в обзоре на свой аккаунт я затронула немножко тему чайника и сказала, что это вообще отдельная тема, я имела в виду тему для отдельного ролика, потому что мой чайник это вообще что-то очень необычное, и очень много людей говорят, что у меня очень красивый чайник. Ну, я так не особо сильно считаю, но давайте для вас специально я сделаю обзор на свой чайник, но вам уже и судить будет, красивый он или нет. Лайкосик, подписосик и поехали! Давайте, наверное, начнем с самого очевидного. Это с пухляша. У меня он 10 уровня. И у меня сила адептов шикарная. Стремлюсь, конечно, роскошно, но когда-нибудь, может быть. Я, конечно, этого достигну, но не сейчас. Вообще, сейчас чайником я мало занимаюсь и больше время в самом открытом мире провожу, снимаю ролики там и т.д. т.п. Но давайте все равно покажу свой основной остров. Мне он очень нравится. На тот момент я еще очень любила чайник. А вот эта вот постройка, она такая не очень древняя. Сейчас красивенько. Ладно, блин, красивенько слишком долго идти. Ладно. У меня здесь есть, во-первых, сафари. Какой-то. У меня здесь есть интернет, понимаете? Можно посидеть даже бочки. Все удобство и комфорт. Ну, в общем, не суть. У меня вот такая вот... Тут такой домик. Домик под деревом это называется. Костерчик, лавочка, можно посидеть. Мы вот именно здесь смотрели вместе с Настей. Это моя подруга, если что. С ней тоже будут ролики. Мы здесь именно вместе смотрели в стрим версии 3.0. Ну, здесь робот. Из ивента с роботами. Ну и алхимический стол. Ничего такого необычного, я думаю. Ну и все, собственно. На первом острове у нас больше ничего такого интересного нет. Тут просто так атмосферненько, миленько и красивенько. Вот, ничего более. Но чтобы я потом уже 300 раз не переходила сюда, давайте зайдем в дом. Итак, как только мы заходим в дом, у нас видно аквариум. Не помню, как вот это называется штучка. И у нас тут Паймон, Сара, Диона и Нингуан. Я, когда училась играть на лире, у нас был вот такой небольшой зал. И, собственно, мы очень любили тут что-нибудь побрянькать друг другу. Не буду сейчас ничего играть, а то еще YouTube забанит. В общем, просто вставали, выходили на сцену, а со стульчиков мы смотрели. Здесь должна была сидеть судья, а здесь просто зрители. Так. Давайте теперь пойдем в мою комнату. Вот такая у меня комнатка. Картинка из ивента. Ой, не из ивента, а с задания одного, с фишей. Можно посидеть так, почитать... Как-то написано красивые кривые линии. Посмотреть на цветочки, на огонечки. Вот. Кимоно, книжечки, ну и, собственно, все. Вообще, это я делала довольно на ранних стадиях. У меня тогда еще ранг был 40-й где-то. Ну, собственно, все. Также давайте посмотрим другую комнату. Она, ну, такая тоже прикольненькая. Вера, задание легенд деда. Вот этот котик тоже стоит, гардеробная. Ну, в целом тоже так красивенько, но более простенько. Ну, в таком еще более надумском стиле. Итак, также у меня есть комнатка Саю. Вот у моей малышки есть целая своя комнатка. По-моему, она очень сделана прикольно и довольно стильно в ее стилистике. Самое главное, что здесь есть кровать, правда? Ладно, все, пока. Мы идем вызывать дальше. Здесь у нас было, типа, место для репетиций, но здесь просто аквариум. Страшно, очень страшно. Ладно, выходим из дома. Итак, выйдя из дома, мы можем направляться на другой остров. Итак, на другом острове мы аккуратненько забираемся по ступенечкам и видим здесь вот такую арку из листьев.
Мы в нее заходим и видим, тут есть острова летающие. Это 2 разновидности паркура. Ну, так как у нас видео это именно про чайник, я сегодня его и покажу. Я не буду начинать испытания, я только покажу вам записи. Это вот как раз моя подруга. Итак, давайте покажу сначала первый вариант. Тут так довольно просто. Тут просто забираемся, флажок я и Мика смотрим, очень красиво. Забираемся. Туда вот надо сначала будет забраться. А вот это тут просто, по сути, для красоты. Ну, для некоторых этапов мы можем тут ставить небольшие какие-то и ограничения. Ну, собственно, приходишь, тут достигаешь финиша, и можно запустить салютики. Все. Посмотрели салютики и хватит. Второй же вариант испытания вот в эту сторону. Здесь нужно просто пропаркурить. Вот здесь надо вставить за вот эту вот перегородочку лиственную. Вот так просто стрельнуть в 3 мишени. Обязательно стрельнуть. Потом прокатиться на лифтике. Потом, опять же, здесь можно поставить небольшое какое-то затруднение. И потом уже все. Приходим, кнопочку нажимаем, ну и, собственно, все. Как-то вот так вот. Давайте перемещаться на 3-й остров. Итак, переходим к 3-му острову. 3-й остров у меня не особо сильно достроенный, но все равно, вот, думаю, стоит показать. Это у нас парк. Давайте сначала пойдем вот в ту часть парка. Потому что я в основном занималась ей. Не знаю, этот парк я не думаю, что буду уже достраивать. Потому что, ну, просто лень. Хиличрул заболел, второй на то смотрел. 3-й снадобье искал, 4-й помогал. 5-й дух испустил, 6-й гроб тащил. Ладно, в общем, а 7-й подумайте. могилку рыл, 8-й же хоронил. Здесь надгробная плита стоит средь леса неспроста. Покой покойного хранит, пока по небу солнце мчит. 9-й Хиличрул рыдал, 10-й недоумевал, 9-й отвечал ему, что 5-й встретил тьму. Хиличрул заболел, 2-й на то смотрел, 3-й снадобье